одержала победу во всех 7 матчах. В заключительных встречах группы команда Олега Знарка обыграла немцев 3-0 и белорусов 2-1, при этом не показав яркой игры. По мнению Яковенко, досрочное попадание в четвертьфинал сказалось на выступлении россиян. 1/4 наши хоккеисты сыграют завтра с командой Франции. По мнению Яковенко, это другой этап соревнований, без права на ошибку. Соперник непростой, но его реально пройти, приводит слова эксперта РИА Новости. О том, что происходит в Минске в преддверии четвертьфиналов, расскажет наш специальный корреспондент Андрей Кудряшов, сейчас он с нами на связи. Андрей, приветствую, как обстановка? Добрый день. В эти минуты продолжается тренировка сегодняшней сборной России перед завтрашним четвертьфинальным поединком со сборной Франции. В ней принимает, правда, не все игроки, основной состав. Как, видимо, решил тренерский штаб, сейчас занимается в тренажерном зале, и на льду Минской арены находится всего 7 хоккеистов, из них 2 вратаря. Что касается Александра Овечкина, то он только что был на льду, вышел, он попробовал лед, целое совещание было с участием игрока, тренеров и